Чтобы создать этот проект, ушло около 1 недели. Купить все материалы для этого проекта ушло 30 рублей. Но с чего это все начиналось? Основание у нас сделано из гипсокартонного листа. Это уголки, к которым крепится наш камин к комоду, либо какой-нибудь выход. Виниловые обои, которым и будет обклеен наше гипсовое основание. Изначально я хотел использовать искусственный камень, но это выходит дороже. Обои вышли дешевле. Сами обои виниловые, я их приклеил на обычный. Я на принтере распечатал огонь, и это и будет наш огонь, но его надо немножко модернизировать. Я решил наклеить огонь также на гипсовую форму, вырезанную по контуру огня, и на нее приклеить красную светодиодную ленту, которая и будет имитировать. А также 14.11 мне исполнилось 15 лет. Ты очень крут. Ты крут вдвойне.
Ты круче всех на свете. Хоть ставь крутой, хоть ляжь крутой. Ты круче тех и этих. Так будь крутым всегда, везде, днем, вечером и утром. За это круто мы нальем и выпьем тоже круто. Привет, Максим, поздравляю тебя с днем твоего рождения. Желаю тебе много-много счастья, огромного здоровья, успехов, удачи во всем, светлых мыслей, хороших идей и всегда доходи до победного триумфа. Будь всегда счастлив, удачи, пока. Специально для канала Бобр-Добр. С днем рождения! Макс, мы сейчас находимся в Турции, и поэтому дарим тебе ее. Посмотри, это потрясающее место, все для тебя. Перечисляй: солнце, море, пляж, бананы, кокосы, пальмы. И главное, мы сегодня дарим тебе себя, но правда в виде видеосообщения. Мы тебя очень любим, будь счастлив, будь здоров и будь всегда вдохновленный. И хочется тебе пожелать, чтобы все мечты обязательно сбывались. Безумная любовь навсегда. Forever. Макс.